я тоже не думаю, что ты. Витя, СОшники нема. Что значит нема? Да на камеру было, не было здесь никого. Полтора часа, где сотрудники милиции находились Он охранял общественный порядок, не Он лично на камеру. Они находились рядом и смотрели то же самое за бюллетом. Как и мы. не Они тоже сами. Давайте не будем все шуметь. Давайте будем по очереди. Господин генерал, смотрите, в течение двух с половиной часов, э, только в присутствии пана майора, насколько я понимаю, по полону, э, без... Э, нету ни представителей типографии, ни представителей городской ТВК, ни э, комиссии э, контролирующей. Как ваше имя, ваше имя? Отчество? Александр Сергеевич. Шановный Александр Сергеевич, угу. милиция охраняет, служба государственная охраны, только, только здание помещение этой типографии, согласно договору. Вот, милиция, да. которая находится на не улице, не эта милиция охраняет, забеспечивает охрану громадского безпеки. Все, кратко. А вот это... Без Без Никто это еще из милиции в бюллетене указаны не принимал под охрану. И они не передавали. Вот. Вы, вы, находите в вы находитесь в помещении, вы находитесь в помещении, которое охраняется сотрудниками службы государственной охраны. Вы сюда зашли, оттолкнули их,

Мы хотим пройти Я директор цієї типографії. Ви Вы нам обещали чесні прозорі вибори. Вы, От, От отв... ми зараз хочемо пройти, подивитися, щас. як працює ти по трасі чесні прозорі вибори. Я, Прошу за камери застріли безпеки. что нам честнее прозорно выборы не обещали. Я вам ничего не обещал. Охрана, общественного порядка и только. Будете нарушать, будем привлекать. Я вас еще раз предупреждаю. Мы против нарушений. Все. Вот, дивись. Жадных порушений Вячеслав Васильевич, вы можете вызвать Токарского сюда? А он внутри. Он внутри. Вы представитель пара Нет. Нет, нет, нет. Можете сюда пригласить представителей этих факультетов? Вы такие же граждане, как и я, имеете право пригласить приглашайте его. Ну, ну, он не открывает. Не Но он, я же он, ему не начальник. Так а что делать? Хорошо, ну, вы, вы принимаете под охрану Нам еще никто ничего не передавал. Да, это а должен быть хорошо. акт, так членов ну, комиссии. Ну, хотя бы вы можете да, сейчас назначить из своих сотрудников комиссию, которая пересчитает Нет, я не, не уполномочен считать, я не являюсь властником этого здания. Хорошо, а, тогда объясните нам, Юридический... а, Вашу цель э, здесь нахождения. Моя цель здесь нахождение да. стабильная не, обстановка в городе. Обеспечение, а, вот, нормальное функционирование. Значит, генерал, я как кандидата депутата сейчас секунду, дай, я заявляю, дай. что вот у нас есть подозрение, что вот в этой типографии дай, сейчас дай, печатаются бюллетени. Мы просим вас, да. как начальника УВД Донецкой области пригласить сюда представителей типографии. Потому что сейчас у нас выборчий Незаконный. процесс, Незаконный, так, что вы не помните. Дуже до вас звертаемся с проханием. Так, такое заявление зарегистрировано в органах внутренних дел. Проводится проверка о том, что якобы здесь печатаются незаконно какие-то билеты. Да, заявление это есть. есть? Да. Да, Давайте проверим. его лично. Можно да. сейчас О, проверить? Все есть. есть? Можно проверить? Кого? Типографию. Что, Что проверить? Вы Я же не владелец <свят> этой типографии. А как? Я не имею права Вы же не сейчас никак. А как проверить тогда Это токарский водил уже всех желающих. Вы же не водил. Не Я лично хотел. Нет, нет, нет. Он сказал, Вы видели, я хотел туда зайти меня туда не пропустили. О, Правильно? Извините, я вот. я не видел, чтобы не пропустили. Нет, вы, вы, вы можно вопрос? Можно вопрос? Хотели, хотели пройти, а, как так случилось? А мы сейчас хотим, потому что есть подозрение, вот как вот звонили, я специально... Мы заходили на квадрат и не были, да. Когда мы приехали я сюда буду. и уже в этот момент печатались в полетении, то здесь Давай. стояло два кордона милиции и нас сюда не пускали. Кандидаты. полномоченных часа. лиц. Обратилась в органы внутренних дел председатель комиссии о том, что она опасается за свою жизнь и у нее имеется информация Боже о том, что планирует ворваться и нарушить порядок проведения планируемой комиссии. Генерал Оброскин, смотрите, очень однобоко как-то выходит каждый раз. Каждый раз мы нарушаем закон, а местная комиссия… Представитель оппозиционного блока говорит, что милиция бедная, нарушает да, все, что да, можно. Да, Теперь мы, вы... мы подождите, мы выберу. не сказали, Давайте что вы что-то нарушаете день выборов. Цирк, цирк продолжает. Но мы еще раз Я не циркач, давайте, все объясню. Давайте, нарушение общественного порядка будем вас привлекать к ответственности. я не директор этой фабрики. Да не шумите вы, пожалуйста, Я директор этой птицы фабрики. Поэтому какие ко мне могут быть вопросы? Пана генерал. Да. Вопрос. Мы сегодня пытались все это перевести в конструктивное русло. Здесь была представитель голова ТВК. Мы попросили ее, так как э, с самого начала не были пущены представители партии, для того, чтобы могли сначала... В печати бюллетеней присутствовать во всем процессе от начала до конца для того чтобы убедиться что не было дополнительных бюллетеней чего либо еще То есть был нарушен закон мы об этом же это же подтвердил представитель э, территориальной избирательной комиссии Сабадаш который Сергей я не помню участка да вот он подтвердил что действительно так мы попросили чтобы голова территориальной комиссии которая находилась здесь по непонятной причине не сообщив остальным участникам избирательного процесса о том что здесь будет проводиться заседания чтобы она вышла и провела дополнительное заседание и объяснила позицию. Таким... Не, не, я извиняюсь. Ну, я не есть субъект избирательного права. Я, конечно, извиняюсь. Я понимаю. Мы, но есть ЦВК, мы есть ЦВК, есть... Мы вам как к арбитру обращаемся. Но я не арбитр. Нет, просто давайте вы, арбитр. давайте. вы слышали, что я сказал? Мы сугубо охрана общественного порядка. Мы понимаем. Я не могу на нее влиять. А мы контрольно Не, не, могу, я не могу я за ней контролировать. Есть, есть ЦВК, есть вышестоящая комиссия. А часа, Пожалуйста, решайте с этим вопросом. Мы обращаемся в суду Мы сегодня, написали акции. Именно ваше заявление о том, что вас не пускали, опять же, зарегистрировали уже. И уже уже назначено служебное да расследование. И опрашиваем а, всех, а как вас не пускают. Комиками. А, вот, да. просто, а, вы, а не кого конкретно? Кого опрашивают? А чтобы для а того, чтобы комиссия реально работает. работала. Да. Потому что то, что происходит вот сейчас, Вот это вы разумно, разумно не говорите, работает. вас как именно? Вы? Максим Владимирович. Максим Владимирович. Ну, вы Владимир. услышали, что я сказал. Да, не весь субъект. Поэтому есть ЦВК, есть суды, пожалуйста, не нравится вам, читайте, что неправильно вы поступили, пожалуйста, обращайтесь, обжалуйте их решение. Я не смогу вам в этом плане помочь. А как а вот я, вот не комиссии, я не член я не председатель комиссии. А что с этой бумагой я вообще делать вообще? Бумага, это помещение, насколько я понимаю, типографии, так? Да. да. договор заключали на охрану типографии? Заключали. Вот будь ласка, охраняйте У помещение. нас, давайте, а давайте а они будут охранять, правильно? Помещение. Помещение. помещение Я понимаю, помещение. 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 Давайте, а помещение. давайте помещение. теперь так. Нас здесь оставили на 2,5 часа с этими бюллетенями. Потом, когда мы покинем это помещение, и что-то либо пропадет, они напишут заявление на то, что мы... Субъект выборчего процесса. Повредили или что-то еще? Как это предотвратить нам этот факт? Объяснил. Мы не принимали. Мы, мы понимаем. Мы отвечаем, я еще раз повторяю вопрос. Вызыватель. Я же у него не адвокат, не вот конце так. Панель брат, па ні мама, ні, пане Гала нігнала, є сулово. Пане генерал, у нас на камеру, я ще раз повторюю, дві з половиною години ні ГСОшників, ні представників. типографии, ни, э, ни мисковой комиссии. Еще раз объясню. Эти вопросы да-да-да, задайте руководителю этого учреждения. Я понимаю. Мы задаем эти вопросы. Нам ни один из субъектов... Ну, я же еще раз говорю, я же да, не адвокат. Подождите, да, но ну вы да, меня дослушайте. Да, пожалуйста. Я, я же подавал хочу, подавал, я подавал, хочу чтобы я вы я мне пояснили. Я же у него не адвокат. Будет заявление о том, что суд пропало, будет проведена соответствующая проверка. Есть, вы можете вы с этим вопросом заканчивать. заявление, вот всю минуту подать. Я же не адвокат. А вы его близкие родственники? Нет. Ну... Ну просто так получается, что если есть близкие родственники, мамы, папы, а мы сыновья, дети, дети, пожалуйста, заявляйте, примем, зарегистрируем, будем искать. Нет, ну еще. Вам удачи, спокойной ночи, охраняйте за ваши бизнес. Спасибо вам, наша милиция. Дичь, какая-то дичь происходит в этой стране. Почему пришел? Я не знаю, просто скучно, а дома, ничем не знаю. Как происходило? Можно я тебе тоже посвящу? Она вообще не реагирует. Потом будешь... <соценно> а потом буду тебя <соценно> искать. <соценно> <рота Это так соценно> отход, не, ну вы же нас <соценно> фотографируете, <соценно> я не а прячусь. Я тоже не прячусь. Смотри, ну мы друг друга, я ваш, вы меня.